линейку. Я еще в дверях заметил. Во всем зале полный беспорядок. Ты отстранен. Перепроверь все его столы, а его самого на салаты. Прошу прощения, это полностью моя вина. Проклятые скутеры. Вы тот самый Лоренс Филлипс? Да, это я. Я ела вашу еду на свадьбе, ну, она была потрясающей. Я рад, что вы выжили. Ты одинок. Мы нашли тебе идеальную девушку. Что? Свидание вслепую. Вам не рассказали обо мне? Упомянули свидание вслепую. Думаю, политкорректнее будет сказать со слабовидящей. Ясно. Моя первая работа организатором свадьбы. Все должно быть безупречно. Так это вы разрушительница свадеб? Ага. Ты будешь в восторге! Ты чокнутый, я чокнутый, раз я с тобой! Ты уронила ведущего новостей 7-го канала в озеро? Погодите минутку. Хрустальная туфелька? Золушка мой идеал. А где же вторая? У прекрасного принца. Так, все выходим. Золушка, кроме вас, один танец со мной до полуночи. Я позвоню. Я отвечу. Ты мне помахал? Я не махал. Нет, махал. Обожаю эту группу. Спасибо, спасибо. Мы надеялись, что вы сыграете на свадьбе. О, мы не играем на свадьбе. Если я поборю тебя, ты скажешь да. Ты что? Ну давай, малыш. Капитан Ричи влюбился в одну из своих пассажирок. Мгновенная и внезапная вспышка. Если ты Золушка, приди на встречу со своим прекрасным принцем. Ты замужем, тебе здесь не место. Иди домой. И падаешь в обморок. Ладно, красотка. Ее здесь нет. Я хотел пробраться в дом и устроить тебе сногсшибательный сюрприз. Ах ты! Ушибся, сюрприз, экологично и без выбросов. Ну, почти. Дайан Китон, Джереми Айронс, Мэгги Грейс, Диего Бонетта и Эндрю Бэтчелор. Любовь, свадьбы и прочие катастрофы. По-моему, я уже отлично справляюсь. О, Боже!